Здорово! В предыдущем видео была подготовочка к сегодняшнему дню. Сегодня у нас по плану сделать тормозную трубку, полностью ее заменить, стойки стабилизатора подрегулировать, то есть шапочку подложить, как я рассказывал, и замена колодок передних. Задние я еще что-то не заказал, но нужно будет хотя бы посмотреть, в каком они состоянии. Ну, это я уже видел, это уже было. Погнали со мной! Так, на какой подъемник мы будем сегодня заезжать? Что у меня за сигнал такой позорный, блин? Какой-то позорный сигнал, надо заменить его. Заезжать будем сюда. Надо отряхнуть, посмотри. А? Отряхнуть надо, посмотри. Конечно надо. Отряхни. Ну что тебе, сложно что ли? Ну тогда пусть растает. Сегодня работа, надеюсь, пойдет вдвойне быстрее, потому что будет работать целых 2 человека. Или 1,5. Или один. Или 0,5. 0,5 после работы, нахуй. Заводи свой любимый инструмент, болгарку. Крепление только оставляйте, а остальное как бы это. И, кстати, если вам понадобится помощь специалистов, вы всегда можете позвать на помощь меня. Что, просто отваливается? Да. Начали снимать эту старую трубку, она просто отламывается. Настолько все гнило. Так что если когда-нибудь надумаете реставрировать такую машину, сразу рассчитывайте на то, что придется поменять все трубки сразу же тормозные. Да и топливные я бы тоже порекомендовал сразу же поменять. Ну, так-то бы они еще походили. А должны быть такие. Снять обзор на гараж мечты. Из обычного гаража что можно сделать? Сколько денег надо вложить? Денег? Сколько этажей можно построить на нем? Там целый, короче, офис, квартира, гостиница, дом. Все здесь. И автосервис. Бани только нет. Ну что, поехали. Ты закрутил, да, Рома, там уже сверху? Да. То есть там уже все четко. Все, осталось прокладывать. Туда-ма, сюда-ма. Туда-ма, сюда-ма. Потом вот хомутики, конечно, такие они ничтожные. Если они не откручиваются, отогнуть, потом загнуть их обратно. Вот, они же отгибаются. Все четко, без стяжек, да? Все вот на посадочные места. Пока. Угу. Это очень хорошо. Ну, тут можно будет одну стяжечку использовать, как бы ничего страшного. По идее, осталось... всего ничего. Так, я покупал, получается, 4,70 трубку. Вот. Она хватило бы даже 4,40, мне кажется, да? Если не меньше. Но если ее четко вот так вот по этому маршруту прокладывать, взял на всякий случай с запасом. Но запас оказался большой. Надо будет куда-нибудь это все разместить. И вот эта вот короткая трубка я взял 50 сантиметров. Посмотрим, насколько она окажется больше. Но ведь лучше пусть будет больше, да, чем будет меньше. Правильно? Правильно. Пришлось бы по кардану ввести.
Один виточек, да, получился? Один виточек еще, ладно. Это мы как-нибудь переживем. Просто его нужно будет как-нибудь на стяжечке зафиксировать. Все, трасса уже полностью проложена на месте. Вот здесь вот одна такая петля получилась, на стяжечке ее закрепили. Ты колхозжан, не видишь? Вроде не болтается, мешаться не будет. И вот эта вот верхняя, вот она. Немножко тоже длинноватая получилась, но пусть она такой, в принципе, и останется. До свидания. Ты все правильно понял? Че? Шайбочку куда подложил? Я тебе две запиздячил. Ну куда ты подложил? Под гайку. Нет, не под гайку. Да, с этой стороны надо засовывать. Зачем? Чтобы она зажала. Оно же сам болт болтается-то в этом. Видишь? Уже неправильно. Вот. Хорошо я посмотрел. С этой стороны вот подсунули одну шайбочку и одну еще вот под гаечку. Посмотрим, насколько эта система сработает. Хорошо я вовремя посмотрел. Да ебать, долго открутить было обратно, что ли? Ну, кто тебя знает. Тебе же двойную работу делать. Вот это они мощные, конечно. Я это заснял. О, уже плотничком. Вообще никаких люфтов нету. А вот в этом еще люфт есть. Все, трасса готова. Колодки заменены. Стабилизатор уже сделали. Осталось дело за малым. Заливаем тормозуху и прокачиваем тормоза. О, уже приближается, смотри. Держи. А? Чё? Умеешь так? Нет, не умеешь? Качай, крути, качай. Качай. Еще. Ты качаешь или держишь? Качай. Качай. Еще. Ты держишь, что ли? Нахуя? Тогда качай. Пока ничего не делай. Отпусти и сиди. Жди. Только ничего не нажимай. Самое главное, мне сейчас интересно, погасла лампочка замена колодок или не погасла. Если она не погасла, значит она еще отвечает за задние колодки тоже, так как их нам нужно поменять. Так. Вот она. Не погасла. Спасибо вам, господа. Я сваливаю. Че, тормозили все колеса или нет? АБС срабатывает. На левое колесо точно АБС срабатывает. На правое не сработает, потому что там без АБС ступица стоит. Эти колодки надо менять, видишь? Оно Но... видно, что она тормозит. Она хочет, жопу, да. жопу прижимает, но крутит. Она жопой хочет затормозить, но надо колодку все-таки поменять. Короче, это. Все. Спасибо, до свидания. Но больше в этом ремонте меня радует то, что у меня не стучат стойки стабилизатора. Вот я сейчас еду, есть такие мелкие неровности. Окно открыто и снаружи вообще ничего не слышно по подвеске. Бля, это такой кайф. Я так долго этого добивался, бля, было такое пустяковое дело. Блин, это такой кайф. Просто невероятно. Все, ставьте лайк, спасибо за просмотр вообще. Всех обнял, пока. Всего хорошего!